Шри Шримад Бхактивиданта Ванагасвами Махарадж, 19 июля 2020 года, утро, Шри Рупа Санатана Гаудия Матх, прославление Шри Шримад Бхактивиданты Тиртхи Госвами Махараджа. Я предлагаю свои поклоны Нитья-лилы Прабхупады Вишнупада Штадрашата Шри Шримад Бхактивиданте Шри Вамани Госвами Махарадж и Нитья-лила Прабхупады Вишнупада Штадрашата Шри Шримад Бхактивиданте Шри Нарайани Госвами Махараджу, моим духовным учителям. Также бесчисленные Дандават Пранамы Нитья-лила Прабхупады Вишнупада Штадрашата Шри Шримад Бхактивиданте Свами Махараджу. Всем вайшнавам, вайшнави, матерям, сегодня Вирахатитхи Шрилы Бхактивиданты Тиртхи Госвами Махарадж. Вайшнавера Гунаган Карилер Дживена Тран. Если мы будем прославлять вайшнавов, майя не подступит к нам. So, just you have heard about that how Tirth Maharaj, Вы слышали сейчас уже, как Тиртха Махарадж служил своему гуру, как он предложил свою жизнь, пожертвовал своей жизнью в этом служении. О чем я вспоминаю, когда я присоединился в 1981 году к Девананда Гаудия Матху, я служил своему дяде Мадхусудане Махараджу во время Гаура Пурнимы. Они все приезжали в Мадхуру с Гурудевом Шрила Нарайаной Госвами Махараджем и служили ему. So what I saw that he was giving Что я speech on видел? Sanskrit. Что он давал речь на And seeing them, I санскрите. was so much astonished. I was surprised. Когда In я the видел Devanand его, Gaudiya Math. я так удивлялся. So he was speaking in Sanskrit. Он говорил на And 15 санскрите. minutes in 1981. Это было в 1981 году. Seeing that, I was so much impressed, and I asked to my Я uncle, who был is he? так впечатлен и спросил своего дядю, кто это. So uncle said that he came Дядя сказал, from Mathura and he stayed with Narayan Maharaj. он приехал из Мадхуры и остался с Нарайаной Махараджем. В это время He used to live with Srila Narayan Maharaj, он жил с ним. and he has an effective nature. In our Devanand Gaudiya Math, there are big Vaishnavas. В нашем Everybody Девананда Гаудия Матхе was paying, respecting him. все He was respecting великие all вайшнавы those уважали person who его, was staying with Narayan Maharaj. а он уважал всех, кто оставался и жил со Шрилой Нарайаной Госвами Махараджем. Мой He used to Гурудев say that you have come from Braj. говорил ему, ты пришел why с самого he was Браджа, paying so much поэтому он respect. очень чтил его. And after he spoke at that time, И так он 15 выступил minutes, с I этой remember. речью. 15 минут он выступал. Я помню это. And I met with him first time that time. Тогда я увидел его So hearing впервые. the katha in Sanskrit, I was so much И когда я surprised. I услышал was эту impressed. катху на And I санскрите, wanted to я был learn так Sanskrit at впечатлен that и time. тоже хотел выучить санскрит. And I started reading Harinam Amrit in Sanskrit. Я начал читать And then I heard Харинаму, that, then I учить decided that I санскрит. have to go to И Mathura. я понял, что я Шрила должен Гурудев отправиться Нарайан в Госвами Мадхуру и And I присоединиться asked к to Шриле Narayan Нарайане Goswami Госвами Maharaj, please Махараджу. keep me with you in Mathura. Я попросил time его in взять Mathura, меня с собой. There was something work was going on. В то время в Мадхуре Accounts work. I think something. What is? I didn't get actually properly. Переводчик не понял четко, какая работа Accounting требовалась work в was going Мадхуре. on, and I was a student of commerce. Кажется, бухгалтером нужно было быть.
И у So I меня was было maintaining account соответствующее here. He told me like образование, this. поэтому And our я Navdeep Prabhu, вел счета, maybe бухгалтерию. you have heard about Navdeep Prabhu. А вы слышали о Навадвипа Прабху? He was a worshipper, pujari in Devanand Он Gaudiya был пуджари в Дивананда Гаудия Матхи. And day or night we all started working on День и accounts ночь and serving. мы работали, Day and night we сводили worked счета. for maintaining accounts. After that, what happened? Some time passed. И So что next произошло year, после этого? Gurudev Какое-то lead me время to Mathura. спустя Гурудев I saw in оставил Mathura меня Nandandan Prabhu. в Мадхуре. When in which year Там я you встретил came? Нанданандана Прабху. А ты когда 89. туда Parmeshwari Prabhuji приехал? came in 89. В 89 году At that Парамешвара time, Прабху присоединился в our Nandandan 89 году. Prabhu И тогда Нанданандана and, Прабху our Tirth Maharaj, и Аватиртха Махарадж, his name was Shivananda Brahmachari at that time. его тогда звали With Шивананда both of Брахмачари. them, Вместе с ними I used to speak a lot about scriptures. я обсуждал очень много Whenever писаний. Maharaji was not giving the lectures, so Когда they Махарадж both, не давал Nandananda лекции, Maharaj and тогда Tirth они Maharaj оба, Нанданандана used to give Махарадж this и Ватиртха lecture. Махарадж, они давали эти лекции. Nandanand Prabhu is also so much a scholar. Нанданандана Прабху Now, был now he очень is staying in учен. Govardhan. Он сейчас находится на Гавардхане. He also gives lectures very Он nice. давал очень хорошие лекции. And the way they are speaking, they are giving the lectures is very И nice. так они And they were давали doing the collection also. прекрасные лекции, и также собирали пожертвования. So after staying in Mathura, me and И после того, our как God brothers мы were жили serving в Srila Мадхуре, Gurudev. я и мои духовные братья служили My misfortune, Гурудеву. По after моей 2 years, неудаче, спустя our 2 Padmanabh года, Maharaj, have you наш seen? Падманабха Махарадж, видели ли вы его? He used to collection in Он Mathura. тоже собирал пожертвования для храма So when he в disappeared, Мадхуре. И so когда Gurudev он giving me the instruction ушел из этого that мира, you have to Гурудев дал collection мне in Mathura. наставление собирать пожертвования для So, храма. So just because I was collecting money, so Поскольку I я was был not able занят to сбором learn денег, у Sanskrit. меня не But было we used возможности to учить read санскрит. scriptures Но мы spontaneously. читали Писание Together. вместе. Our Naveen Наш Krishna Prabhu Madhav Навин Maharaj, Кришна Прабху, Tirth Мадхав Maharaj, Махарадж, Shivananda Тиртха Махарадж, Brahmachari, Шивананда Брахмачари. everybody, Каждый we used to discuss из about нас scriptures, мы especially at the обсуждали time Писание. Satya Sandarbha was giving a lecture. Тогда Gurudev Гурудев was давал giving the lecture on лекции Satya по Sandarbha, Шатсандарбхе, Priti Sandarbha. Прити Сандар. He read us Jai Dharma also. Он читал нам также Джайва Дхарму. Then gradually we came into the Bhakti Rasama Sindhu, Ujjal Nirmani, Затем and мы we подошли к Бхакти read Расамрита Синду, all the Уджала scriptures. Ниламану, Tirth Maharaj всем he's Писаниям. an ocean of quality. И The tendency of Тиртха service he Махарадж had был очень whenever квалифицированным. he slept, whenever we woke up, Когда он it is not ложился, easy to me speak вставал, about. He has so much очень enthusiasm. трудно объяснить это. Он And as well as настолько горел he служением. used to scold to the peoples. Even Naveen Brahmachari and every Brahmachari he used to Он scold. всегда учил, And he also loved and affection других towards them. помогал и очень любил их. Навина, Кришна Tendency of Брахмачари и service he других. has, service is his life. Он так сильно I всегда have seen our Madhu желал Khandelwal служить. Prabhu at that time, he was doing PhD. В то время I have seen Madhu Khandelwal, he used Madhu to come to Khandelwal Gurudev and he was asking about some Maharaj, tatya about Bhagavatam. он писал That's why докторскую, Madhu Khandelwal I have seen. и он приехал So he в was Дивананда also Гаудия impressed Матх, by Tirth Maharaj. и он был очень впечатлен Тиртхой So there are Махараджем. big Vaishnava of Mathura, they used to come to Итак, and the scholar of великие the личности, Sanskrit, великие вайшнавы Мадхуры, они Vasudev Chaturvedi, приезжали в Васудева Чатурведи, their lecture and Harikatha, и они hearing слышали hearing the Харикатху lecture of лекции Tirth Maharaj, they were so Тиртхи much Махараджа impressed. и были очень And they впечатлены, used to praise и они before the Gurudev. восхваляли его перед Гурудевом. Once what happened, at Однажды, the что time of случилось? Janmashtami, Во время Джанмаштами there was no one to work something. Maybe you некому have было seen выполнять работу. at Возможно, вы your right видели hand, у Тирти Махараджа на правой руке so he was burned by the oil. большой ожог от масла. He was doing something. I Он was giving что-то the делал puri по in the кухне, kadai, я and what передавал happens? пури, The oil и came что upon случилось? him, and he Масло burned.
At the time, вылилось на него, и he put some его рука ointment and he обгорела. started working again. Но So что this он is the сделал? Он tendency of просто service he had. нанес мазь и начал дальше служить. Таково было его служение. So when he used to read Bhagavad, Когда он читал Бхагаватам, we used to do Bhagavad reading every day, and he мы knew so читали much shlokas of Бхагаватам Bhagavatam. каждый That's день, и why он знал Gurudev столько шлок, gave him поэтому title Гурудев дал ему Bhagavad титул Bhushan. Бхагавата Bhagavad Бхушана. So before 2000, before the sannyas, До принятия нами саньясы в 2000 году so everybody has a у title. каждого из нас So his был title is какой-то Bhagavad титул. Bhushan. И так его назвали, Even in Rupa его Sanatana, назвали he did the Bhagavata Бхагавата also. Бхушана. Также в Рупа Санатана он тоже читал Бхагаватам. So this is the contribution of Bhagavatam. This Rupa Sanatana Gaudiya Math. It is made by him. А также He он has внес given большой lots of вклад в Рупа contribution there. Санатана. He used to stand up here and he used to Он look after the смотрел, как workers, тут все how they are строится, working. следил So he has за seen everything. He was looking after everything рабочими, when it was building. все проверял. रख दो recording. So he was serving here. He was looking after everything because Он служил serving здесь is his life. и следил за всем, потому что служение — это вся его жизнь. When he was giving lecture, Когда он he давал was лекции, speaking on Radha Tattva. он говорил о Радха-татве. At last, I have seen. Я видел, We always used to prepare that what we have to speak today, what we have to что do. мы всегда готовимся к речам, Sometime что he мы was будем wearing говорить. gamcha, А он and at просто that как был в situation, гамче, мог Shivanand Brahmachari come speak Harikatha. So выйти he и was wearing говорить gamcha and he Харикатху. started speaking Harikatha that time. So whatever the seva service you have given to him, he will То есть fulfill that. какая бы We have сева у heard него the ни 36 была, qualities of он ее Vaishnavas, выполнял Kripalu and Ma. безупречно. У него было 26 качеств садху. So 26 qualities he had. Maybe practically we have seen something shortage. Возможно, Some people were satisfied with him, but кто-то actually видел в нем недостатки, he had the symptoms of кто-то был Mahabhagavat. удовлетворен I им, have но since он my был I have seen since my Махабхагават. childhood because Я I это was видел. staying with him since my Я его знаю с childhood. детства. So we together grow up. Мы вместе выросли. So whatever the symptoms of Mahabhagavat, crying, Все симптомы, laughing, которые есть у Махабхагаваты, and you have just Плач, heard that смех, Prabhuji was saying that все это somebody проявлялось в scolded him, нем. he И вы was слышали сейчас, slapping to что somebody's cheek and next time некоторые he is не loving любили him. его за то, что он So мог he has this kind of ударить, nature. This потом is the наоборот quality of проявить любовь. Mahabhagavat. Но это признаки Махабхагаваты. So we cannot find this kinds of Vaishnava easily. Очень So сложно that's найти why we такого will. Вайшнава. That's why we are saying that how we can understand the Vaishnava Вайшнава when не всегда Vaishnava disappeared from легко this world, понять, then we но came to когда он know what kind уходит of из этого Vaishnava he мира, was. тогда мы понимаем, что же это был за Вайшнав. So we will realize about that Mahabhagavat when they Мы disappeared from this world. When Постигаем they live тот in this факт, что он world, Махабхагавата, когда он so уходит in из этого our мира. views and seeing Когда он живет, тогда the treatment with the peoples, мы so we see their faults. видим какие-то So его we forget about недостатки the virtues, the qualities they have. и забываем о достоинствах, о качествах. At that time, the Prabhuji was telling about what happened Прабхуджи говорил, in что Navadvip Parikrama, случилось in на Brajmandal Parikrama. на Навадвипа Парикраме, Браджа Мандала At the Парикраме. time we were. So at that time there was 2 buses only for Parikrama because Нас the было не passenger, очень the много. devotees at that time was not too much. So he was carrying the luggage of the passenger on their head, on his head, И and he он used to prepare the нес на голове багаж food тех, stuff. кто приехал на And after doing Парикраму. all this thing, he used to go with us. Затем он еще продолжал нам I have помогать. seen one ideal in him, at least at his last breath. Even in 2019, I have seen В 2019 году я видел,
he never seated in the car and do parikrama. Он никогда не садился в машину во Sometimes in время some verse, парикрамы. sometimes in another verse. I never, me and Tirth Maharaj, I'm not criticizing anybody. Я и Тиртха Махарадж, Other мы никогда brahmachari не or использовали sannyasi машину. that we are not Я не feeling осуждаю well, никаких we are других going in this саньяси, car and that брахмачари, car. But I have seen this quality in Tirth но я Maharaj. видел это He качество в always Тиртхе sit in Махараджи. the bus. Он всегда He never садился used car. в автобус, он никогда не пользовался машиной. He was not decided that I will sit in the 10th number bus, in that 9th number bus, wherever. So wherever Он he вообще не wanted, he говорил, я used сяду to на get on такой-то или that на bus. такой-то автобус. Какой был, на такой он и садился. So when all the buses moved from that places, then he was looking after that maybe there no passenger left. Then he at last bus he was moving То есть он on and уезжал getting последний, on that чтобы bus and he убедиться, moved. что никто не остался. If somebody left and he doesn't have money, so what he Если used кто-то to do, оставался, у кого не было денег, no problem, тогда он about money. говорил, Even if he давай, has a давай, dog ты, also. So поезжай, he не used to give проблема the деньги. prasad also to that person, that dog also. И он делился просадом с этим человеком. So I have seen that people, we were checking the tickets of everybody, but Tirth Maharaj was not like that. Мы проверяли билеты He людей, said но that, oh, if Тиртха there is Махарадж no никогда так money, не you can делал. just Он forgive говорил, him. But carry ладно, everybody нет to денег, Parikrama, Brajmandal ну Parikrama. хорошо. Maybe he is foreigner or Indian, no problem in that. He was not distinguished. То есть у него не было такого Somebody предвзятого have money or отношения. don't have money, Есть he has ticket деньги or у no человека, ticket, нет don't денег, worry. он Everybody всех has to get on пропускал. the bus. And at the Говорил, last bus, все должны войти в he used to get автобус. on the bus and reach to the И он Parikrama. последним заходил And he в was taking care автобус. of all the things. As Он I just заботился already told, обо who всем, will take the responsibility? распределял обязанности. The person who were playing mirdang. Кто будет на He used to take мриданге care of them играть. people also. Он заботился об этих всех So when людях. the mridangiya they used to play И, mirdang and they например, feel когда so much tired, so they left мриданги everything уже there. But уставал, our Tirth Maharaj, he was тогда carrying everything with Тиртха him. Махарадж брал его в Sometimes I have мридангу, seen from а я my иногда eyes даже видел that Tirth своими Maharaj had собственными two глазами, mridangs on как his Тиртха shoulder. One is Махарадж on another нес shoulder, one is две on another shoulder. мриданги He was carrying that на and he своих was leading плечах that mridang. и вел это And somebody left Kansa движение. somewhere, so he used to take everything, and he was Он always все thinking about собирал, что оставалось. Все нес с собой. Sometimes we have indicated Мы иногда могли сказать водителю автобуса, отправляйся в Талаван, вместо того, чтобы поехать в Нидуван. Но Тиртха Махарадж, он помнил обо всем. Он все проверял, контролировал. And he used to give some donation, Он some money to the давал driver also. также пожертвования водителю. And bus the driver also come to the Tirth Maharaj, oh please give us some money, please give us some money extra. Сам So he said водитель that I will подходил give к you extra нему, money, but и you work тогда properly. Тиртха Махарадж давал ему деньги. So this quality, Bhakti Pragyan Keshav Goswami Maharaj, he also have this Шрила same Бхакти Прагьяна qualities. Кешава Госвами Махарадж тоже был таким. When there is a work of 2 rupees, he used to give 10 rupees. So Tirth Например, Maharaj has the same qualities. He он has давал love and affection 10 towards рупий. everybody. Как чаевые. Также таким же был He Шрила never Тиртха locked his room. Махарадж. He left Он everything никогда не unlocked. закрывал свою дверь, она всегда была открыта для всех. So externally he was feeling so much, sometimes he was scolding somebody, but internally he was so peace. И хотя внешне он мог кого-то ругать, но Sometimes people внутри are writing он on был очень Facebook. любящим. Иногда люди писали ему на Facebook, When we will take the darshan of когда Tirth мы Maharaj, the снова beautiful получим smile of Tirth даршан Maharaj, when they will take the darshan Тиртхи again. Махараджа, его прекрасные улыбки. So Tirth Maharaj was never miser. He was always Он taking the не был responsibilities. скупцом. That I have to save money И and он that. был очень No, ответственный. Tirth Maharaj was not like that. This is the specialty Я of Tirth мог Maharaj. экономить деньги, но Тиртха Махарадж нет. Такова была его особенность. Tirth Maharaj never arranged for savings money. He always spends Тиртха a lot of Махарадж money. And he used to никогда не call the people экономил. come and eat. Он всегда тратил очень много.
Some people помогая used to buy нуждающимся. cheap products from the market, but Tirth Например, Maharaj was not like that. He always кто-то used to покупал подешевле purchase the beautiful, good qualities from the market продукты на and give the рынке, standard of но the он prasad, a nice всегда prasad to the покупал people. самые лучшие продукты и готовил лучший просад. He used to go mandi himself for buying the vegetables. Он сам покупал на рынке Sometimes he used to овощи. say, "Ban Maharaj, I am going to the mandi for Говорил, buying vegetables. Ван and you Махарадж, take я иду everything here." And he used to go покупать alone. овощи. И шел туда один. So he used to carry the bori, the vegetable boxes on his shoulders. И он сам нес на своих плечах все коробки The с bag овощами, of cauliflower he used to carry on his shoulder after огромные purchasing all the things from the тюки market. цветной He used to put капусты. all the bags of the Все on his это он shoulder. грузил на себя и нес. And he was not so much, he doesn't have believe on У него opulences. He не was было so simple, ordinary person. He was совершенно so веры simple, ordinary person. в великолепие. Он был очень простым. Some people are finding faults in him after seeing him, Кто-то пытается seeing найти в him нем external faults, but actually it is not like недостатки, that. но на самом деле это не так. Это лишь внешнее. Some people thinking bad about him, but it is not good. Кто-то может думать о нем He has a плохо, tendency of service. но это не очень хорошо. He always so much Он affectionate toward everybody. служил и очень любил всех. In the Navdeep На Parikrama, Навадвипа so Парикраме so he was collecting, he was asking for the rice from the peoples. He used to go Он every door to door собирал and рис collecting the rice у for Navdeep домохозяек Parikrama. для Парикрамы. So all the rice we have seen in Navdeep, it is all collected by Весь the рис, который мы Tirth видели Maharaj. там, был собран им. There are 800 and 900 man rice in the Devanand Gaudiya Math, 8, and whatever we are 800-900 collecting the манов rice in the Keshavji этого Gaudiya Math, риса, it is all because of Tirth Maharaj. Кичори, все это было благодаря Тиртхи Махараджу. Because I was keeping accounting, so I used to Я знал об этом, note потому что я everything. делал подсчеты. Because the rice is coming from where, so I have to give the money to that person. Потому что я знал, The что truck за рис driver. нужно кому-то заплатить. Ну, то есть тому, кто But доставлял that этот рис на truck грузовике. drivers, they didn't take the money from the Но в mat то also. время эти люди, водители, они даже не брали денег с матха. So I was staying with my Я uncle помню in эту Devanand практику Gaudiya еще, Math, когда so жил в the Дивананда rice is Гаудия coming Матхе from со своим where? дядей. फिर कालाकोटी के नाम पे यहाँ पर जो है आप लोग जानते हैं देखो तीर्थ महाराज की जो है जितने भी है उनके सारे 99% जो है उनकी ही सबका हिस्सा है। So every collection in Parikrama, it is collected by the Так, Tirth Maharaj. все, что было на Парикраме, все это 80% собирал around collection of Tirth Тиртха Maharaj is Махарадж. there. Большая часть была его I never вклада. go for rice bagging. Я никогда не ходил собирать рис. He used to go with Tridandi Maharaj. Но он I used to ходил go with с Tridandi Триданди Maharaj Махараджем. and Parijwarajak Maharaj. When Devanand Gaudiya Math and Keshavji Gaudiya Math divided, Я тоже это делал, Дивананда Гаудия Матхи. so I started with preaching in foreign countries. А But затем я Tirth начал Maharaj has a проповедовать в западных great странах. tendency of service. Но Тиртхи That Махараджа у in the него Parikrama было last 4 months огромное he was рвение doing к so much служению. service there. Во время Парикрама он совершал все служение. So for last 4 months he was collecting all the things, and in the time of 4 месяца он Parikrama все собирал. he was doing the preparation in the kitchen Он himself. все собирал для кухни, He used to лично сам. И сам готовил. Once what happened, I knew Что случилось однажды? the person who was preparing the rasoi, who was Человек, preparing in the kitchen, so he came late. который He didn't came. готовил, должен был готовить, опоздал.
So he was anyhow reason he was unable to come. So who В will общем, по какой-то причине он не смог появиться preparation? вовремя. So I have seen И кто myself же the Tirth должен Maharaj. был готовить? Я He put видел on the собственными gamcha and he глазами, went to the как kitchen and he Тиртха started Махарадж cooking. So побежал he на used to кухню и wash the начал dishes also. готовить. He was not only one work. And Он after выполнял не completing his одну kitchen работу. work, he used to go После for doing harikatha. кухонной севы он давал харикатху. और हमको देखा हमारे सामने आमने सामने वो रहा थे हैं? जब ख्वाब सोते थे मैंने सोने नहीं देखा I have never seen that he has slept. He always Я used to write никогда Granthsa. не видел его спящим, он всегда читал грантхи He was doing commentary on Bhagavatam. и писал комментарии Even in the Бхагаватам. lecture, कोई ब्रह्मचारी बात Даже на if лекциях, somebody and brahmachari and sannyasi is speaking, so если he used to говорили write that. какие-то He was саньяси, noting брахмачари, everything. он I всех have seen this. записывал, This is the конспекты tendency of вел. service. Я это видел. ये कार्तिक In the month of Kartik, sometimes what Во happened? время Картики что случилось? कुछ कपड़ा आकर के Something is stuck in the toilets or in the pipeline. Что-то застряло who в will clean that? канализационной трубе туалета, и кто And that's why мог это early in вычистить? the morning, Рано who will утром. take off all these things. Because Кто-то должен был позаботиться об этом. पैसे निकाले और देखा तो यहाँ पर एक बार जो 2-3 साल पहले ना before 2-3 years ago, I have seen that the water was not going down. 2-3 года назад я видел, что вода плохо проходит. Everything was full of very bad things. So what happened? И эти нечистоты So the собрались worker who там. will come И что же for toilet случилось? cleaner, Кто-то должен был they will прийти come и почистить afternoon. водосточную трубу. So what happened? This is the И что же случилось? tendency of service. So what happened? He took the bamboo Таково and he служение was Тиртхи doing so Махараджа. much cleaning there. Он And взял everything was бамбуковую clean палку there. It is not и only начал 1 year. Every всё year, вычищать сам. every year he was doing the same thing. И то же самое он делал каждый год. और तथा तो फिर और दूसरी बात होता है वो गंदी कपड़ा कोई फेंक देता है वो और क्योंकि वो जब जम जाता है उसे कैसे उसे कौन करेगा देखो हम So when something is stuck in the pipelines, and then who Когда will что-то clean that? застревало в трубе, और सब निकाल So he himself cleaned он that. сам вычищал это. So he has this kinds of tendency of service. I have seen in Mathura when Таково he было used to его live with us служение. at the Когда time он in жил в Матхуре Mathura. с нами, यहाँ पर ये नल लगाता है वहीं पर पानी मीठा पानी नहीं आता So at that time there was no sweet water in Mathura mud. There was no sweet water. वो ये आता था केवल в There Мадхе was не so much было khari water, करके थोड़ा होता था and it was not so much. It was little. ये विकास воды нормальной. So in front of the market of Viskas market, И перед there was рынком a उससे भर कर बाल्टी government pipeline there. So he Была used to go there and carry from water there, and he used to fill up the tanki. водопроводная труба правительственная, и он Sometimes there is приходил no туда water. и собирал там воду. А иногда не было воды. At that time you have seen there was a pump in Mathura mud. So for everyone he И у used нас to был pull. насос He used to filling в the Матхе. water for everybody because he has this kinds of tendency for serving Vaishnava and И он Guru. раздавал воду всем, потому что And I have heard таков был он. when he came to Math, he was not able to recognize the shlokas. Когда он приехал в Матх, он не So by знал the mercy of шлок. Gurudev Но and по by the милости he was Гурудева serving so much Gurudev. So И at благодаря one day, in его one day, he used to служению learn 10 or 15 shlokas однажды он in our выучил Devanand Gaudiya Math 20 или 50 шлок в нашем Дивананда Гаудия Матхе. because he came before me 8 years ago. मैंने सुना I have heard Он приехал за 8 лет до меня, under the guidance of my uncle. He И под used to руководством моего дяди. he used to take out the things from the kitchen and putting things into the kitchen. So he was not able to learn the shlokas. But он what happened? выполнял But by служение the по mercy of кухне Shri и Gurudev, не that's имел why it is said, возможности Mukam служить, Kaloti Vacharam. учить шлоки. Но по милости Гурудева все случилось. So it is apply on Tirth Maharaj actually. Все So by the это mercy of Gurudev, по милости the Гурудева. person who is serving of Guru, Тот, кто so служит Гуру, Guru spontaneously will mercy upon him. всегда получает милость
spontaneous. सेवा नहीं किया तो जबरदस्ती естественным образом. If somebody is not serving, so Если- it cannot be happen. Кто-то не служит, वो भूल जाओगे этого не Just случится. like उसके दशा हो गया क्या ना कर्ण Karna. के नाम Как, например, Have you heard the Карна. name of Karna? Вы слышали когда-нибудь о He Карне? was telling lie, and he took all the vidya from Обманным Parshuram. путем Have you он heard the story получил of Karna? знания у Парашурама. बालक छोड़ करके Вы Because слышали об Parshuram этом? took an oath that Парашурама except дал Brahman клятву, Balak, что будет Brahman son, I обучать won't give education to anybody. браманов. So Karna first said to Dronacharya, И please Карна teach me сказал the archery. But he said, Дроначарье no, I вначале: cannot teach научи you. меня стрельбе из лука. Но Дроначарья So he отказал said that I ему. am the Sutaputra, so he said that he denied. But when he came to То есть Parshuram, он отказал ему. so И Parshuram затем said, Карна except пошел к Brahman Balak, I Парашураме. cannot give that Парашурам teaching сказал: to я могу anyone. обучать только So браманов. he asked to Karna, who are you? И What is сказал your ему, introduction? спросил What у is него: your кто ты? background? Каково твое Karna is происхождение? thinking, oh, if I Карна say that I am подумал: the если я скажу, Sutaputra, then что he will я not allow me. So that's why he Сутапутра, said I am тогда, the Brahman Balak. то есть сын служанки, тогда That's он why Karna said I am the не son of научит Brahman. меня. И тогда он сказал Парашураме: я сын Брамана. So saying that I am the Brahman Balak, at the time of end, at the time what happened? И что случилось? Karna and his guru Dronacharya, चलते चलते गुरुदेव थोड़ा बहुत ये हो गया थक गया और so he was little bit tired. थका हुआ हूँ, विश्राम करना है। He was Parshuram said I would like to take some rest. Однажды Парашурама So he said, вместе с Gurudev, Карной, please put your head то есть on он my обучал lap, его on стрельбе my из лука, thigh. и однажды сказал: So, я and устал, Parshuram slept прилег when they отдохнуть एक वज्र на колени At that time, Карны. И в это время वज्र कीट समझते ना what do you understand वज्र Vajrakit? कीट के रूप में धारण करके उनको खाई और जगह भी जो काटा और काट करके फेंक ऊपर रखते खून से पूरे So some insect bite his thighs, so his thighs was full of blood. When Parshuram woke up, Карну What he saw, в бедро укусило there is какое-то so much blood is насекомое. there. ये खून कहाँ से So आया he said, where is И that blood came from? паук, Karna said, и Gurudev, एक वज्र कीट just like a Из раны Vajrakit вышло очень много insect крови, came и and она была bite такая me. болезненная, но он терпел. I А don't know, Парашурама like a scorpion. что-то, So that time паук или Parshuram скорпион. said, И Karna, Парашурама please tell me проснулся actual и who you сказал: are you really Brahman? как ты смог это выдержать? Скажи мне Because I have taken oath правду, that кто ты? accepting Brahman? Brahman, I won't give education to Я же everybody. сказал, Are что you я могу Brahman? обучать только браманов. Because Brahman doesn't have this kinds of toleration У power. браманов нет такого качества, такого физического терпения. Brahman cannot bear all these things so long. Браманы не могут терпеть так долго боль. You must be Kshatriya. Наверное, ты кшатрия. Please tell me truth. Скажи мне Then he правду. said, I am the Sutaputra. И тогда That Карна time признался, что он Parshuram caused сын him служанки. that whatever Тогда vidya Парашурам you have проклял learned его from me, и so сказал: at все, the что time ты when come, you will узнал от forget меня, everything. What is the meaning here? ты забудешь lesson самый actually? ответственный момент. ये झूठ मूठ का करके बस एक So if you are saying something wrong and if you Итак, will get something from your guru, so it won't Если- it won't work at the time если when вы you need it. обманываете своего гуру, то So это every подведет lesson is вас given in Mahabharata. в самый ответственный момент. सरल कोई कपड़ता नहीं है सब कपड़ता नहीं So the person who is serving selflessly to his Человек, guru, который служит so he will get своему everything. гуру It бескорыстно, won't получит go все. to vain. That's why И we он have будет seen in победителем. our in the Поэтому character of Tirth Maharaj, he was Мы serving видели на личности, selflessly на to характере нашего everybody. Тиртхи Махараджа. All the Он Vaishnavas was pleased бескорыстно with him. служил всем Srila вайшнавам. Gurudev and Все everybody was вайшнавы pleased были with him. довольны. And especially, И Шрила Гурудев. so he had deep affection towards Srila Gurudev. Он I have очень seen. сильно любил Шрилу Гурудева. Я видел это. У него была Sometimes he used to call глубокая Pitagi любовь to к нему. Srila Gurudev. I have seen. Он говорил Гурудеву: Gurudev Питаджи, was not unhappy with him. я слышал об этом. Гурудев Sometimes- никогда не был He was twisting his ear, недоволенным. but still he was not Иногда unhappy with он him. выкручивал He ему ушко, но always, все равно он никогда не был недоволенным. at the time I have seen एक प्रेमानंद प्रभु one Premananda Prabhu and one Tirth Однажды Maharaj. His Премананда Прабhu tendency of service is и incredible. Тиртха Махарадж. Я We видел, как cannot они, describe the tendency of service of them. They have. как They have служили. the specialty of Невозможно serving. описать. नाम कृष्ण गुरुदेव की जब पार्षद
Такова Srila Narayana была Maharaj особенность was их служения. serving personally to Srila Gurudev, but Premanand Prabhu and Tirth Maharaj was serving to all the Один Vaishnavas. Кришна Прабху служил That's лично Нараяне Махараджи, This is но a special day. Примананда Прабху и Тиртха Махарадж служили всем вайшнавам. So Такова we have была lost just их this kinds of особенность. Mahabhagavat. Поэтому мы потеряли такого Махабхагавата. So wherever this kinds of Mahabhagavat stay, they Когда такой always shower their Махабхагавата blessings to us. живет в этом мире, он поливает нас So потоками we must милости. get this kinds of tendency of service in our heart. We must Поэтому get мы тоже this должны kinds of развивать feelings in our такое heart. служение в своих сердцах. As Prabhuji is saying, И как Прабхуджи сказал, Braj Mandal Parikrama and Kartik Parikrama and Navdeep Parikrama, Браджа who will Мандала take the Парикрама, Картика responsibility? Парикрама, Навдипа Because he Парикрама. was so much Кто broad-hearted. теперь возьмет ответственность, потому что Somebody он can take the нес ответственность за responsibility, все. but who can be so broad-hearted like him? Кто может иметь who can be такое not so much огромное сердце, miser, как он? miserness? У него не было никакой скупости в сердце, He was so much ни broad-hearted. Who will тени be like him? скупости. У него было огромное сердце. Кто может уподобиться ему? In the 20, amongst the 20 qualities, he had all the qualities. Из всех 26 качеств qualities. садху он обладал всеми 26. So all the 26 qualities he has himself. Все эти 26 качеств были присущи ему. So now I am doing the Dandavat Pranam to in his lotus feet, Я воздаю wherever Дандават he Пранаму is. его лотосным стопам, где бы он сейчас ни был. So he is engaging in the service of his Ishtadev. So также he will пребывает в shower his служении mercy upon us. своим Аштадевам. Ванча Пусть кальтрубхяща милость крипасиндхаведа его патиданам польется на павнебхьо нас. вайшнавебхьо намо намः. Харе Кришна. Харе Кришна, Шрила Тиртха Махарадж ки Шри джай. Радhe. Джай Шри Раде. Amal Krishna Prabhu will speak something about. Сейчас будет Amal говорить Prabhu, Амал will you Кришна speak Прабху. something about him? Hare Krishna.